Здравствуйте! Вашему вниманию представляется акушерская манипуляция, аускультация сердцебиения плода с помощью стетоскопа. Манипуляция соответствует требованиям аккредитации выпускников по специальности акушерское дело. Для выполнения манипуляции необходимо подготовить следующее оборудование: кушетку, одноразовую пеленку, одноразовые перчатки и стетоскоп, емкость с D-средством и пакеты класса B. Для начала манипуляции необходимо познакомиться с пациенткой. Здравствуйте, я Татьяна Ивановна, ваша участковая акушерка. Как к вам можно обращаться? Идентифицируем пациента. Рассказываем о ходе манипуляции. Вам предстоит аускультация сердцебиения плода с помощью стетоскопа. Вы не возражаете? Взяв согласие, приступаем к манипуляции. Моем руки на гигиеническом уровне до середины предплечья, дважды с мылом, обрабатываем D-средством, просушиваем одноразовым полотенцем и обрабатываем дезинфицирующим средством. Надеваем одноразовые перчатки. Просите женщину оголить живот. И вторым методом Леопольда определяем положение, позицию и вид плода. Для этого пальпируем по бокам матери, пальпируем живот. Третьим приемом Леопольда определяем предлежащую часть. Если плод располагается в продольном положении и головном предлежании, точки аускультации будут располагаться ниже пупка, справа и слева. Если плод лежит в тазовом предлежании, точки аускультации будут располагаться выше пупка, справа и слева. При поперечном положении плода аускультацию проводим на уровне пупка, справа и слева в зависимости от расположения головки плода. Ставим стетоскоп в точку аускультации, прикладываем ухо и по секундной стрелке высчитываем сердцебиение плода в течение минуты. Если сердцебиение ритмичное, можно выслушать сердцебиение плода за 15 секунд и умножить на 4. После этого предлагаем женщине помощь встать с кушеточки. Одноразовую пеленочку утилизируем в отходы класса B. Продезинфицируем стетоскоп путем орошения D-средством. Снимаем перчатки и утилизируем в отходы класса B. Моем руки на гигиеническом уровне, обрабатываем антисептиком, высушиваем полотенцем, обрабатываем антисептиком. Манипуляция закончена. Полученные данные записываем в индивидуальную карту беременности.